В общем, продолжение видео. Elantra, двигатель G4FC 1.6, Elantra J3. Ранее был стук, непонятный стук, короче, на 2-3 тысячах оборотов. Что сделал? Просто поменено масло на Castrol 5V30. Какое было залито до этого, Кир его знает, но оно было свежее, чистое. И вот мне кажется, что звук немножко стал тише.